Rusia melalui Kementerian Pertahanan merilis secara resmi perkembangan operasi khusus di Ukraina Minggu 6 Maret. Memasuki hari ke-10 dan 11, tampaknya sudah terjadi pertempuran sengit di udara. Tribun Timur mengutip situs resmi Kemenhan Rusia, Jubir Kemenhan Rusia Mayor Jenderal Igor Konasenkov merilis sejumlah pesawat tempur Ukraina dijatuhkan. 8 jet tempur Ukraina, 2 helikopter dan 6 drone atau pesawat tanpa awak dilumpuhkan. 1 bandara udara juga dikuasai. Rusia mulai melipat gandakan serangannya. Pada malam tanggal 5 Maret serangan besar-besaran dilakukan, sebanyak 61 objek infrastruktur militer angkatan bersenjata Ukraina jadi target dan dilumpuhkan, termasuk 22 unit senjata dan peralatan militer di tempat perlindungan bawah tanah, sebuah komando brigade posko, 9 depo amunisi dan logistik serta 3 pos radar. Pada pagi hari tanggal 6 Maret sebuah senjata presisi jarak jauh ditembakkan. Lapangan terbang Angkatan Udara Ukraina di Starokonstantinov tidak beroperasi lagi. 24 jam terakhir pesawat tempur dan pertahanan udara Angkatan Udara Rusia menembak jatuh 4 pesawat Su-27 dan 1 MiG-29 di wilayah Zhytomyr, Su-27 dan Su-25 di wilayah Radomilia. 1 Su-25 di wilayah Nezhin, 2 helikopter Mi-8 di Kyiv, 6 kendaraan udara tak berawak, termasuk Bayraktar TB2, kata Majen Igor. Pesawat pembom dan penyerang menghantam 3 sistem rudal anti-pesawat Buk M1 dan 3 stasiun radar angkatan bersenjata Ukraina. Pasukan rudal menghancurkan sistem rudal anti-pesawat S-300. Secara total, 2.203 fasilitas infrastruktur militer Ukraina terkena serangan selama operasi. Di antaranya 76 pos komando dan pusat komunikasi angkatan bersenjata Ukraina, 111 sistem rudal anti-pesawat S-300, Buk M1 dan OSA, serta 71 stasiun radar. Sebanyak 69 pesawat di darat dilumpuhkan dan 24 pesawat di udara, 778 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 77 sistem peluncuran roket ganda, 279 artileri dan mortir lapangan, 553 unit kendaraan militer khusus, serta 62 kendaraan udara tak berawak. Группировка войск Луганской Народной Республики, продолжая наступательные действия, взяла под контроль населенные пункты Рубцы, Карповка, Макеевка, Новолобовка, Липовое, Среднее, Зеленая долина и Закаблуховка. Подразделения вооруженных сил Донецкой Народной Республики установили контроль над населенными пунктами Передовое, Карьерное и Равнополь. Подразделения Народной милиции Донецкой Республики ведут успешные наступательные действия на западной и северо-западной окраинах города Мариуполя. Взят под контроль жилой квартал Старый Крым. Подразделения российских вооруженных сил в ходе наступательных действий взяли под контроль населенные пункты Приютное, Старомлыновка, Октябрьская и Новомайская. Продвижение вперед составило 11 километров. Вооруженные силы Российской Федерации продолжают наносить удары по объектам военной инфраструктуры Украины. Вечером 5 марта нанесен массированный удар, в результате которого поражен 61 объект военной инфраструктуры Вооруженных сил Украины, в том числе 22 единицы вооружения и военной техники в подземном укрытии, пункт управления бригады, 9 складов боеприпасов и материально-технических средств и 3 радиационных поста. Утром 6 марта нанесен удар высокоточным оружием большой дальности. Выведен из строя аэродром военно-воздушных сил Украины в населенном пункте Староконстантиновы. За прошедшие сутки истребительной авиацией и противовоздушной обороной ВКС России сбито 4 самолета Су-27 и 1 МиГ-29 в районе города Житомира. Су-27 и Су-25 в районе Радомышля и 1 Су-25 в районе Нежина. 2 вертолета Ми-8 в районе Киева. 6 беспилотных летательных аппаратов, в том числе Байрактар ТБ2. Бомбардировочной и штурмовой авиацией поражены 3 зенитных ракетных комплекса Бук-М1 и 3 радиационные станции Вооруженных сил Украины. Ракетными войсками уничтожен зенитно-ракетный комплекс противовоздушной обороны С-300. Всего за время операции поражено 2203 объекта военной инфраструктуры Украины. Среди них 76 пунктов управления узлов связи украинских вооруженных сил,
111 зенитных ракетных комплексов противовоздушной обороны С-300, БУК-М1 и ОСА, а также 71 радиолокационная станция. Уничтожены 69 самолетов на земле и 24 самолета в воздухе, 778 танков и других боевых бронированных машин, 77 реактивных систем залпового огня, 279 орудий полевой артиллерии и минометов, 553 единицы специальной военной автомобильной техники, а также 62 беспилотных летательных аппаратов.